Такие вот тут у нас условия. Гараж просто мечта. Ага. Там комната целая у нас. Так, кулисы. От кулису я уже снял. Воняет, зараза. Так, вот она, кулиса валяется. Я ее уже снял. Вот. Сейчас будем снимать эту коробку. Стояла, я ж под нее лазил уже. Блин, нам свету надо побольше сделать, да? Ты масло-то слил в коробке? Нет. А ты думаешь, там оно есть? А что, нет? Мне кажется, там нет нихуя масла, блядь. Ага. Ну давай сейчас это, ну. Приготовь ведро. Ща принесу ведро. Ща. Там шестигранник еще, кстати. Сейчас шестигранник притараню. Короче, не откручивается у нас с коробки сливной. Сорвал? Да. Яшкин чудо свершилось. Короче, скажу сразу. Ведро вот оно. Вон оно ведро для масла. Скажу сразу, что 90 тысяч газель прошла. Здесь ничего не менялось. Ни в коробке, ни в редукторе масла. А в движке? В движке менялось. После того, как я это приобрел, эту газель, до меня не менялось. Потому что я когда первый раз менял, там вообще оно было просто загустевшее все. Промывал двигатель. Надо музыку, наверное, вытащить, да? Наверное, там уже камера. О! Пошло! Черное? Даже почти нет. А? Коричневая. Да подожди, надо посмотреть состав это. Эмульсия, нет? Эмульсия. Да в принципе чистая, только мутноватая. Она не должна быть мутноватая. А? Короче, жалупа, да? Ну, конечно, ты что, 90 тысяч. Не, ну там это, в Кузнецке сверху через эту хрень подливали разочек. Смотри вот сюда, какая она. Тут мука, блядь. Ёб твою мать. Реально жижа, блядь. Дресняк. Ёб твою мать. Ёб твою мать. Да ты спустись, посмотри, какое здесь масло, бля, в коробке. Ну спустись, посмотри. Воняет, как будто, блядь, тут срали месяц, нахер. Прям вонища писец. В четверку даже это, знаешь, страшно заглядывать. Она прям аж бродит, ёптать. Резину в разную сторону поверну. Ты посмотри, она аж бродит. Сосед тоже бородатый, улыбнись. Нихуя себе. Все, короче, сливаем масло, снимаем карабас. Короче, я думаю, в редукторе такая же гомосятина внутри, по-любому. Давай сейчас сразу с редуктора, Саш, сольем. Сейчас я тару найду какую-нибудь. Пара капель. Ну, здесь литра полтора, может, 2 максимум. Я так думаю. Хули тут, блядь, редуктор-то маленький. Может, литр даже, блядь. Че, такая же жижа? О, она вообще прям густая, прям вообще даже растекаться не хочет. Только я гайки туда урну. Да и хуй с ней, достанем. Только не забудь, что там гайка. Ага, тут 0,5-то хотя бы наберется. Она льется как из бутылки. Как... Блуп, блуп, блуп. Ага, да, вижу. Ну-ка, свет, Саня. Во. Блуп. Блуп. Короче, писец. Короче, ты, Саш, понял, да, что у тебя на пятнашке надо то же самое делать? Где? У меня нет редуктора. Как-то? У тебя передний? Конечно. Ну, в коробке тебе масло-то менять тоже надо. Что ты думаешь, у тебя менял кто-то там? Проверял, там нормально. Нормальное масло? Как ты проверил? Блин? Щуп есть. Ага, ладно. Подшипник тоже под замену. Сейчас буду разбирать. Так, как он разбирается, я пока не знаю. Вот здесь вот болт какой-то есть. Вот он. Сейчас откручу, посмотрю, как он разбирается. Ну все, как-то так.
Владимир Высоцкий. Сейчас мы его запилим. С корешем из коридора нашего в тюремный коридор ушел, но он всегда был сборщиком при... Кажется, прошел он коридорчиком и кончил стенкой, кажется. Как дела? Не откручивается, что ли? Решетка не подлазит. Ну, сейчас спущусь. Давай, все, пошел. Сидит за решеткой в темнице сырой, скамленный в неволе, Саня молодой. Таши. Должна идти. Идет. Так, у тебя плашка там нормально? Надеюсь? Потому что коробка тяжелая. Да нихуя. Легкая? Выдергивай. Выдергивай это говно. Так. Че, помочь? Нет. Справишься? Да. Ну давай. Амбал, бля, снимай эту говно. Блять, я шучу, конечно, помогаю. Ни о чем. Так, посмотрим, что там. Сцепление. Сцепление там. Ну не знаю, посмотрим сейчас. Может залезем, тоже поменяем. Короче, пацаны, коробка-то, ёптать, ни о чем вообще. Вообще ни о чем. Че, сейчас мы ее отмываем и разбираем. Нахуй мыть. Блять, я не собираюсь всю внутри разбирать. Чтобы ковыряться, она должна быть чистая. Я ее всю-то разбирать не буду. Ну, прям всю до винтиков. А это что? Сюда кулиса встает. Сюда. Коробка переключения. Должна линия пойти. И ты смотри, чтобы это... Давай сбоку ее. Я ее. Ага. Что, видно? Да видно. Смотри. А, не, нормально, здесь нет такой выработки такой. О! Стала на место. Смотри, вот здесь вот подшипники, это нормально? А, это нормальный, да, получается. Че, и как? Нам кулису, наверное, сюда надо воткнуть, да? Нахуй. Найти, где первая, где пятая. Так, ну карабас сбросил. Так, вот это первая и вторая. Вот сюда первая, сюда вторая, или наоборот, неважно, вот это первая. И первая, и вторая. Третья и четвертая. А пятая, зараза. Вон она. И пятая получается в самом далеке. Так, ну вот здесь, короче, тут очень много. Тут, во-первых, вот с такими вот штучками сверху стояла бобинка, я ее снял. Вот, снимать неудобно и разбирать. Потом вот такая хрень идет. Так, то есть сюда поставлю. Дальше идет вот такая хрень, пружинка тут. Вот пружиночка. Вот она, тоненькая. Прикиньте, тут сколько этого фигни всякой. Пружиночка. Дальше вот такие штучки идут. Вот они. Дрин-дин-дин. Вот такие вот штучки всякие. Всякие штучки-дрючки. Дальше внутри я там тоже смотрю, там пружинка. Короче, вот это дело я уже сейчас разобрал. Вот эту открутил. Вот здесь не промахнетесь, потому что здесь уже дырка есть с резьбой. То есть вот эту шляпу, блин, вот она катается тудым-сюдым. Вот, то есть не промахнете. Короче, масло пытается в редуктор запилить. Вот. Сейчас еще крышку здесь на сцеплении снимем, посмотрим, как там, откуда масло. Возможно, ее придется снять и там на движке сальник поменять. Короче, как-то так. Работаем.
Все, всем до следующего. В следующем видео подробнее покажу, как я разбирал коробку. Вот, потому что сейчас будем подробно все снимать. Это растянется надолго, потому что я тут каждую раскладываю. Здесь вот постелил картонку. Вот здесь вот сейчас вот здесь вот буду все раскладывать, чтобы никуда ничего не потерялось. Ну все, вытащил. Это единое цельное. Вот здесь вот передачи на одном валу. Вот, я их тут уже первую снял. Вот, сейчас вторую вот тут снимаю. Так, ну вот здесь вот такая вот херня валяется. Датчики какие-то нахер. Вот здесь вот я их когда снимаю, вот эти подшипники, ну, звездочки, в них внутри еще куча всякого говнища. Просто реально всякого говнища внутри много. Там пружиночки всякие. Вот. Я их, естественно, все, вот один элемент снял, разобрал, почистил, проверил, все цело. Здесь тоже все цело. Сейчас я дойду до 5-й. Вот. Вот это датчик спидометра. Не датчик, а звездочка. Сюда датчик спидометра ставится. Подшипник. Так, ну вот она 5-я. Гудит именно 5-я. Вот, сейчас я до нее доберусь, разберу. Так, вот здесь вот стопорное кольцо. Вот оно. Вот оно, видно его, стопорное кольцо. То есть его разжимаете, и вот это вот весь вал вылазит. И все. Короче, вот карабас весь разобранный, кругом запчасти. Здесь. Все, продолжаем разбор. Пока что я ничего здесь критичного не обнаружил. Что может гудеть, не обнаружил. Единственное, что я обнаружил, что мелкие какие-то крупицы, то ли металл, то ли пластик, ну мелкие, их много попадаются, и они хрустят. То есть вот если приглядеться, вот на них, вот они вот, крупицы, прям их видно. Вот здесь вот тоже нет, не видно. Вот именно на звездочках. Фокус не наводится. Короче, видно, да, вот все крупицы. Короче, всю ее нужно вымывать, промывать. Просто промывать. Да, ёк-макарёк опять выпал. Все, зато я теперь знаю, откуда они выпадают, блядь. Еще одна деталь выпала. Откуда, не понимаю. Вообще просто не понимаю. Вон она, не откуда. Отсюда. Не, нихуя. Ладно, это я сейчас найду. Короче, детали у меня здесь сыпятся, блядь. Я не знаю, куда их ставить потом, блядь. Сейчас буду разбираться. Короче, у меня здесь... Вот, раз, два... две детали, да, это вот отсюда выпала она. Да? Да, вот отсюда. Короче, вот здесь вот... Саш, ты там справился, нет? Вот, здесь нет. Вот мелкие крупицы. Вот они. Ну, блядь, похоже на пластик вроде бы как. Хуй знает, я не понимаю. Там тоже, внутри вон все тоже. Вон, видите, прям там видно, что прям дерьмище какое-то прям там. Короче, какие-то мелкие детальки. Не знаю какие. Сейчас доберусь. Вот здесь вот внутренние, там идут вот такие, вот такая вот штука. Вот, на всех, на передачах. Вот, она пластмассовая. Вот, и я сейчас хочу до 5-й добраться, посмотреть. Я подозреваю, что там вот именно вот эта вот херня развалилась на 5-й передаче. И пластмасс вот этот вот рассыпался и по всей коробке разлетелся. Вот, это на 1-й. Вот это. Ой, это 2-я. Че? Это 3-я и 4-я. Вот это вот 1-я и 2-я. И здесь вот тоже вот она целая. Но это пластиковая деталь, пацаны. Так что, блядь, коробка гудит. Скорее всего, она. Сейчас я до 5-й дойду. Вот здесь вот 5-я и задняя. Сейчас я до ней дойду, сниму, посмотрю. Возможно, там рассыпалось, и они гудят, звенят. Ну все, продолжаем. Ты что, поменял уже масло? Или нет?